Яна, зима еще долго будет. Долго, Чебурашка. До самой весны. Зимой все такое белое, а мне не хватает чего-то зеленого. Так я же дома. Яна, я говорю про деревья. А, минуточку. А? Ой, а что это? Это елка. К Новому году. Сегодня самый веселый праздник на свете. Нужно украсить елку яркими игрушками. А у нас их нет. Ген, а может яркие апельсины подойдут? Это замечательная идея, Чебурашка. И красиво, и вкусно. А как мы повесим на елочку торт? Он такой тяжелый и большой. Торт, Чебурашка, мы вешать не будем. Мы будем с ним чай пить. А для елочки купим конфет, крендельков и разноцветных фонариков. Хорошо, что я пошел с тобой, Ген. Один бы ты не донес эту тяжелую коробку. Спасибо, Чебурашка. С тобой, конечно, легче. О! Стойте! Подождите! Лариска, ускоряемся! Значит, у нас новогоднего праздника не будет. Ну что ты, Чебурашка, Шапокляк ошибается. Праздник не там, где елка, а там, где близкие и друзья. Как здорово, что у тебя есть я, а у меня есть ты. А еще у нас дома есть целый торт. Как много всего у нас есть. А у Шапокляк только наша елочка. Вот так. Что значит не празднично? Очень даже празднично. Как у нормальных людей. Ну и у животных тоже. Простите, у вас тут не заперто. Пошли вон, не отдам! Уважаемый Шапокляк, мы вам кое-что принесли. Это украшение для елочки. Пусть она у вас будет яркая. Наряжайте на здоровье. А вы что, будете встречать Новый год без елки? Тьфу, тоже мне праздник. А праздник не там, где елка, а там, где близкие и друзья. Правда, Ген? Друзья? С наступающим. Остановитесь! То есть, оставайтесь! Пожалуйста, друзья. До Нового года совсем немного, а вместе и правда веселей.
Тогда нужно скорее наряжать елку. За дело, друзья. Планета кружится вокруг оси, меняют дни за годом год. Сажая зиму в теплое такси, а лето в белый пароход. И за пределами земных полей, где звезды чьи-нибудь дома, живут веселые друзья людей и симпатичные весьма. Вот теперь, Лариска, у нас настоящий праздник в кругу друзей. С Новым годом! С Новым годом! С Новым годом! Пусть удача мается, как в речке поплавок. Все порой меняется, лишь только дайте срок. Вот уже и елочки дождались декабря. Хорошо, что рядышком с тобой твои друзья. Хорошо, что рядышком с тобой твои друзья. Планета крутится вокруг оси, сменяя дни за годом год. Как будто по небу летишь в такси, а время платы не берет. В миру небесных и земных светил, где свет надежды не иссяк. Живут живые гены, крокодил и Чебурашка-шипокляк. Пусть удача мается, как в речке поплавок. Все порой меняется, лишь только дайте срок. Вот уже и елочки дождались декабря. Хорошо, что рядышком с тобой твои друзья. Хорошо, что рядышком со мной мои друзья.